Ребят, всем большой привет. Мы уже куда поднялись? Вниз. Ой, блин, тут воняет, капец. Зеленью, что ли, какой-то. Блин. Зеленью какими-то вот этим всем воняет, капец. А вот цветами пахнет. У меня. Так, здоровайся. Привет! Берите. Мальчики, вы издеваетесь? Смотри, какой я цветочек. Мне больно так ходить. Катя, ты молодая? Я молодая, ужасно. Ой, ужасно. Ой, нам уже много. Мне кажется, ребят, я еще велик. Ой, велик. Ребят, я еще свой велик спрятала. У меня такое ощущение, что мне нужно что-то затащить. Я сейчас посмотрю. Мне кажется, его вообще не видно. Да. Ребят, смотри, какая красота. А меня не забыли? Нет. А что, они не любят солнце? Кажется, вы путаете это с вампирами. Зомби боятся солнца. Ребята, я влог на телефон снимаю. Как в Майнкрафте. Зомби боятся. А я влог на YouTube снимаю. Нет, зато вас я не показывала. Дорогой пойдем. Да, потому что у меня же там велик. Блин, ну пиздец. Вы в курсе, что в такое время змеи ползают? Ничего? Девочки, мы на этом не зависаем. Здесь и будем. Артур, ты здесь хочешь? Ребят, я потом еще сделаю фотки в Инстаграм. Все в пепле. Мы вчера... Молодцы. Да, сейчас я покажу вам красоту. Ох, красота, ребята, посмотрите. Я не вам. Покажи. Вероника, какой я букет собирала? Покажи. Вот. Вот такой. Артур, мы чипсы сожрали.